0, 6, водитель которого, завидев патрульный автомобиль, резко изменил направление движения и пытался скрыться. В ходе преследования был остановлен. При проверке документов он дальше. Да, да. Я потом задам вопрос и Все можно говорить. 8.04.2015 года, находясь на службе патрулирования по надзору за дорожным движением, Двигался автомобиль ВАЗ-2106, увидя патрульный автомобиль наш, резко изменил движение, в чем привлек наше внимание. Проследовал за данным, за данным автомобилем, нами был остановлен ВАЗ-2106. При проверке документов и визуального осмотра автомобиля было установлено, что на заднем сидении находится целлофановый пакет черного цвета в котором четко был изображен силуэт человека. Когда вы остановили, водитель как себя вел? Он чем-то нервничал? При проверке документов водителя тряслись руки, пальцы. Человека бросало в пот, в чем вызвало подозрение у меня. В визуальном осмотре было установлено, что на заднем сидении находится черный пакет целлофановый, где силуэт виден головы человека. Чем он э, объяснял, что за пакет что там находится? Что не строители едут с работы. В пакете находятся инструменты и строительные материалы. После чего я попросил его открыть этот пакет и показать, что находится в данном пакете. На что водитель не отказал и открыл двери. С ним были, да? Да, с ними ехали два пассажира, его сын, как он пояснил, и друг. А ваши действия? После задания вопроса, что в пакете, как он пояснил, он сказал, труп человека, который они нашли. После чего данные граждане, данные граждане были задержаны и было сообщено в Бердянский город по телефону 102. 1975 -го года рождения. Он где-то работает? Нигде не работает он. Сопротивление, не, не оказывает. Сопротивление никто не оказал. Все выполняли действия работника ГАИ четко. Сейчас, пошлите, пошлите.